Далеко не каждый мужчина рискнет сказать женщине правду. Итак, представьте, знакомая всем ситуация в парке. А еще у тебя очень-очень красивые глаза. Ну, реально, когда я в них смотрю, я прям не могу. Дим. А я толще, чем она? Ну, не знаю, может, чуть-чуть. Спасибо. Юль, ты что, обиделась, что ли? Нет, Дим, а ты бы не обиделся, если бы тебя назвали толстой, жирной коровой. Юль, ну что ты начинаешь? Думаешь, я не понимаю, что ты со мной только из-за прописки? Мне кажется, ты переоцениваешь воронежскую прописку. Я покрасилась, ты даже не заметил. Да все я заметил. А я не покрасилась. Да что ты такая злая? А ты что думал, все толстые и добрые? Все, испортил весь день рождения. Вообще-то это мой день рождения. Так тебе надо.